Главной героиней нашей сегодняшней истории становится девушка по имени Кейт. Ей 23 года, она совсем недавно закончила медицинский колледж, она полна решительности и имеет много планов на будущее. Она только начинает свой жизненный путь, она с детства мечтала стать врачом, ведь она всегда хотела помогать людям, которые нуждаются в медицинской помощи. И вот в первый ее рабочий день с девушкой приключилась забавная история. Под конец рабочего дня, когда девушка уже устала, они с водителем скорой мчались по грунтовой дороге, неся в себе судьбы людей, нуждающихся в медицинской помощи. В этот теплый весенний день, казалось бы, ничего не предвещало беды, как вдруг на их пути встретилась непредвиденная преграда. На дорогу, прямо перед скорой помощи, выбежала стая волков, они заблокировали дорогу и не давали уехать. Блеск их глаз свидетельствовал о недоброжелательных намерениях. Волки знали, что внутри машин находятся люди, их запах был слишком притягательным, чтобы пройти мимо. Они собрались вокруг автомобиля, выражая свою готовность атаковать в случае необходимости. Работники скорой помощи не понимали, в чем дело, они не на шутку перепугались, но поняли, что нужно предпринимать какие-то действия, чтобы поскорее уехать от этой стаи волков. Ведь все мы с вами знаем, что волки очень опасные хищники, и любая встреча с ними может привести к тяжелым травмам или даже к летальному исходу. Водитель скорой помощи это понимал и во что бы то ни стало попытался уехать прочь, он мужественно попытался прорваться через стену волков, но они оказались сильными и умными хищниками. Волки продолжали блокировать дорогу, не отступая ни на шаг. Они все ближе и ближе подходили к машине, мужчина решил остановить автомобиль, чтобы не злить и без того агрессивных хищников, и причинять вред он им тоже не хотел, ведь это живые существа, да и тем более в стране очень большие штрафы за сбитие диких животных, в том числе и волков. Как вдруг из окна скорой помощи медсестра заметила, что один из волков в стае попал в капкан, это был самый крошечный волчонок, он выглядел грустным, по всей видимости, капкан причинял ему очень много боли. Внезапно Кейт поняла, что стая волков не просто так решила остановить автомобиль, они хотели попросить о помощи, ведь их малыш был серьезно ранен и без вмешательства человека, он был погиб уже на следующий день. Посоветовавшись с водителем, девушка приняла судьбоносное решение, во что бы то ни стало помочь бедному волчонку, попавшему в беду. Она аккуратно вышла из автомобиля, сначала волки рычали на нее, но потом они стали менее агрессивными, возможно, они поняли, что у девушки нет мыслей причинить им вред, она вышла с добрыми намерениями, ведь она медсестра, она давала клятву помогать, ведь неважно человек перед тобой или дикое животное. Направляясь к волчонку, сердце девушки билось все чаще и чаще, она очень боялась, что какое-нибудь неловкое движение смутит волков и они нападут на нее всей стаей, в таком случае у девушки не будет ни единого шанса на спасение. Сердце Кейт сжалось от сострадания. Она понимала, что этот волчонок мог погибнуть, если не получит помощи. Она неспешно подошла к волчонку и с нежностью и аккуратностью освободила малыша из капкана. Волчонок был испуган и ослаблен, но его глаза выражали благодарность. Он осторожно встал на ноги и поблагодарил Кейт своими теплыми волчьими глазами. Кейт подняла волчонка на руки и осторожно отнесла его в карету скорой помощи. Девушка знала, что волчонку нужна помощь и уход, чтобы восстановиться. Она взяла из аптечки лекарства и обработала его раны. Затем она нежно погладила его по шерсти, успокаивая его иступленное сердце. Когда волчонок почувствовал, что его раны немного зажили, он снова посмотрел на Кейт и лизнул ее руку. Кейт улыбнулась и поняла, что они стали друзьями. В то время как Кейт ухаживала за волчонком, волки, видя, что их малыш в безопасности, стали уходить. Они поняли, что медсестра не хотела нанести им вред, а только помочь их ребенку. Волки покинули дорогу, оставив остатки своего присутствия только в памяти. Волчонок пробыл в скорой помощи около 2 часов, рабочий день к тому времени был закончен, но медсестра занималась последним пациентом-волчонком. Она очень трепетно относилась к нему, он же в свою очередь не проявлял никакой агрессии по отношению к девушке. После того, как волчонок немного отдохнул, Кейт открыла дверь автомобиля и выпустила его. Волчонок медленно шагнул в сторону леса, оглянувшись на Кейт, как будто прощаясь. Затем он исчез в глубине дикой природы, возвращаясь к своей стае. Теперь благодаря Кейт была спасена крошечная жизнь волчонка, эта история навсегда останется в памяти, как самые лучшие воспоминания. В первый рабочий день
Кейт почувствовала гордость и радость. Она поняла, что спасение жизни не ограничивается только людьми. Животные также заслуживают нашу заботу и внимание. После данного случая она стала больше времени уделять животным, ведь кто знает, кому еще потребуется помощь отважной девушки по имени Кейт. Итак, удивительная встреча с волчонком изменила жизнь медсестры Кейт. Теперь она продолжает свою работу по спасению жизней, но помогая не только людям, но и животным, которые оказываются в беде. Она верит, что каждая жизнь имеет ценность и заслуживает быть спасенной. А что вы думаете по поводу данной истории? Делитесь своим мнением в комментариях, а также подписывайтесь на канал, там вы найдете еще много интересного.